Данный парень нашел гениальную схему заработка на Авито. Он выставил вот это объявление по продаже стиральной машины. Продает ее за 38 тысяч рублей. Фотографии явно взяты с интернета, и, скорее всего, самой стиралки у него нет в наличии. Но далее самое интересное, если мы перейдем на сайт Мегамаркет, то видим, что ту же самую стиральную машину тут можно купить за 38 тысяч рублей. При этом бонусами нам с этой покупки вернут 21%, и это составит 8 тысяч рублей. То есть чисто нам данная стиралка обойдется примерно в 30 тысяч рублей. В то время как на Авито мы ее же продаем за 38 тысяч рублей, то есть зарабатываем 8 тысяч рублей чисто на каждой продаже вот этой стиральной машины. И эти продажи можно делать абсолютно каждый день. Вот такие вот деньги из воздуха. Если хочешь научиться зарабатывать так же, пиши в комментариях слово «гайд».